Байкова Таисия. Дора минор. Дора минора. Зенитки грохани, соседки охани, бомбежки множили слова безбожные. А мы играли в беженцев в полуразрушенном бомбоубежище. И на тревогу, как на свидание, засунув кукол в мешок для обуви, у смерти в зале было 8, почти по года, кому по 8, а кому без года. Теперь 4 по разным поводам, кто от бомбежек, а кто от голода. И на тревогу, как на свидание, засунув кукол в мешок для обуви, у смерти в зале. Бомбоубежище, 4 женщины, 4 беженки. Ты что, без мужа? Да так случилось, а ты так как-то не получилось. Наверное, наши в войне достались, а мы в детстве не наигрались. Считалки детские твердили шепотом. Молодец, большое спасибо.